Приветствую, друзья. Мы проходим с вами террарию. Под прошлой серии мы что-то не набрали результат, как на позапрошлой. Я не знаю, с чем это вообще может быть связано, да? Если на 15 серии с Королевой Пчел у нас набралось 23 просмотра, это очень много. На прошлые 6 просмотров это как-то что-то не очень. Не очень. Я предлагаю вам исправить сейчас эту ситуацию и поставить лайк, ну и подписаться, да, кто не подписанный смотрит, да, потому что неправильно так. Я вроде как стараюсь для вас, а что-то вот забьюсь в комнатку и буду плакать. Ну окей, в прошлой части мы построили с вами вот такую штучку. Если что, так сказать, арена, да, фармилка для мобов с Кровавой Луны. Мы к этому сегодня вернемся. Ну а перед этим я предлагаю, да, пойти. У нас как раз даже по достижениям, да, ограбление темницы. Украдите ключ нежити. А мы отправляемся в данж. Пофармим, во-первых, на новый хлыст. Чтобы быть уже в фуловом снаряжении, да, до стены плоти, до хардмода. И нужно из сундуков парочку вещичек пофармить тоже. Плюс найти механика, да, чтобы поселить ее к гоблину. И очень дешево ковать наши с вами шмотки, да, оружие и аксессуары. Поэтому отправляемся. А вот этого я никак не ожидал. Я бежал, тут подселился гребаный портной. Зачем он тут нужен? И куда его переселить? У меня есть дома место? У меня, по-моему, дома мест не... А, есть. Тогда окей, тэпаемся сюда. Он нам там не нужен. Портной. Да, как раз эта комнатка свободна. Переселяем его сюда. Ну и бежим опять повторно. Чё? Ну вот мы и добежали. Смотрите, из вещей, которые я хотел бы тут найти. Ну я не беру сейчас ингредиенты для хлыста, для своего нового. И вообще каефный спуск вниз получается. Не беру. Я, кстати, не помню. Я ключ лутал. Я, по-моему, не лутал даже ключ, поэтому... Сейчас мы будем отправляться. Ой. Так, это что-то я не заметил. Зубастик. Почему в этом переводе зубастик, я не знаю. Ну, нету ключа у нас. Очень больно сейчас мне было. Очень. Твою мать. О, что-то как-то я сейчас сдохну прям вот на первом же этом. На первом же этаже. Так, кости, поехали. Я буду, наверное, спиливать. Смотрите, из вещей мне нужен теневой ключ. Скорее всего, нужен кобальтовый щит. Плюс из алтарей, да, который это призывной столик. И алхимический столик. Плюс найти механика. Все. И после отправляемся. Кстати, удивительно только, что мои миньоны осветили тут с помощью огня проход вниз. Тут водяной сундук, я его лутну, пожалуй. Я не знаю, что там для меня может быть полезного, но я его все равно лутну, потому что могут найтись люди, которые будут в комментариях писать, типа, ой, пропустил то, ну вот, ласты, типа. Окей, ласты. Мне, в принципе, устраивает такой лут. Продолжаем. Вот и первый ключ найден. Открываем бокс. Ограбление темницы готово. И Мурамаса в первом сундуке. Неинтересно. Просто очень неинтересно. А вот, кстати, слизня надо убить сейчас. Сейчас убьем слизня и получим с него еще один ключик. И откроем вот тут правый. Кстати, правый сундучок нет, он тоже закрыт. Сейчас откроем... А, тут еще один. Вот как. Так, под фризы. Так, тут, я думаю, никаких ловушек. Вот это, по-моему, ловушка. Да. Так, отбиваем снаряды. И открываем сундук. Кобальтовый щит. Окей. Устраивает. Я уже вижу механика, я вижу колдовской стол. Механик, правда, сейчас, скорее всего, откиснет. Хотя нет, не откиснет. Я ее сейчас спасу, походу. Да, походу я ее сейчас спасаю. Не точно спасу, конечно, но постараюсь. Так, отбиваемся от мобов.
Кстати, костей сколько у меня уже? У меня уже не вижу кости. 75 костей. Уже даже больше. Срочно, срочно, срочно ее надо. Так, спешить. Развязать. Ее надо просто развязать. Окей, все, мне от нее сейчас ничего не надо. Беру столик, призываю еще одного импа. Ну и все, это окей. А, вот и деревянный сундук, кстати, нашелся. Так, его лутнем, тут ключик. Я даже не буду приближать, скорее всего, это на монтаже, потому что, ну, зачем? Ключик и ключик, там ничего кроме ключика интересного для меня вообще сейчас нету. Ну, остался, кстати, только теневой ключ и алхимический столик найти. По-моему, я пропустил тут сундук один сверху, да. Я помню точно. Помню точно, вот и он. Сейчас быстренько его. Open case. Волшебная ракета. И теневой ключ, кстати. Это все. Все. Облутали. Ну, типа, да, можно еще поискать столик, но я не знаю. Я не знаю, стоит ли. Стоит ли это таких мучений, потому что у меня уже забит инвентарь. Я не знаю, типа, ну это выкину, конечно. Возьму вот это. Это тоже выкину. Сундук спилю. Но что-то прям как-то с местом напряг. По костям у меня, по-моему, уже все. 180 штук, боже, это вообще с головой. Просто я могу даже некросет себе сделать. Но это не точно. Так, еще один сундук. Кстати, сундук пустыни. Если мне выпадет вдруг пустынный ключ. Я, правда, вряд ли его буду фармить прям целенаправленно, но... Алхимический столик. Фарм закончился. Тэпаемся домой. Очень много добра получили. Кобальтовый щит. Я соединю его сейчас. И не крафтил обсидиановый череп. От чего? От чего это я его не крафтил? Надо сейчас найти быстренько обсидиан. По-моему, он у меня вот в этом песчаном сундуке. Нет, я не прав. А где он? Я же не мог его весь переделать в... Или мог? У меня 20 слитков еще лишних. А я его, скорее всего, переделал. Ну, значит, забьем сейчас пока на кобальтовый щит. Он мне сейчас не нужен. Это все мы сейчас поскладируем. Теневой ключ я буду носить пока с собой. Почему нет? Ну и все. Сейчас на продажу надо все остальное выставить. Сундуки я тоже, кстати, буду на продажу отдавать. Кстати, нет. Мы для начала сейчас сделаем себе хлыст. Паутина есть. Кости есть. Идем. Я не помню, на чем он делается. По-моему, на наковальне, не? Да, на наковальне. Или на верстаке. Люмбальная пункция. Ужасное название. Я не знаю, это какой-то бред перевода, наверное. Но такой у нас хлыстик. Ну, а вот это остальное сейчас будем продавать. Сейчас закинем сюда паутину, которая может нам не пригодиться. Закину сюда. Ой, кружечка. Ну, чел, я не буду с тобой ничего делать, кстати. Или сделай. А давайте сделаю. Нет, он спрятал. Ну, выпьем так, значит. Спрячем сейчас ласты сюда. Они мне могут не пригодиться, но все же. Ну и сейчас это на продажу, на продажу. Это продам, оно ничего не стоит. Это продать. Продать, продать. Все, костяшки мы сейчас положим вдруг что. Продадим трактирщику. Вот этот весь лут. О, как мы быстро в данж сходили с вами. Меня это устраивает. Так, спрячем монетки. Ну и теперь, что я буду делать? Я сейчас ложусь в кровать. Проверю запись для начала. Запись идет. Ложусь на кровать и миллиард ночей, я думаю, сплю. Просто 300 лет буду отдыхать. Как какое-то древнее мифическое существо называется, которое ожидает кровавую луну. Ложимся, и я к вам присоединюсь как только, так сразу. Я, конечно, думал, я не стану таким человеком, который будет как что-то выпрашивать. Вот это лайки, тыры-пыры. Ну, чуваки, реально, вот сейчас сидеть, тупо ждать, втыкать в жару, просто до наставания, до кровавой луны просто спать на кровати в террарии, если что, я сижу за столом, типа. То есть я не отхожу там от компа, да, чтобы вдруг не профлить этот момент. То что-то как-то, да.
Что-то как-то... Поставьте, пожалуйста, лайк, проявите хоть какую-то активность. Очень прошу, потому что я, конечно, делаю это для себя, потому что мне это нравится, но отдачу, конечно, очень хотелось бы видеть. Поэтому, если не сложно, да, перейдите, нажмите, и всем будет хорошо. Вам не сложно, а мне приятно. Челы, хотите прикол? Если что, уже наступает, да, с того момента, как я остановил запись, уже 6-я ночь, уже пошел дождь в игре в плане, и на 6-ю ночь уже 2 раза пришел странствующий торговец, не появилась кровавая луна. Если что, шанс 1 к 7, да, 14,3%. В чем логика, я не понимаю. Я до этого наиграл тут уже просто до хера времени на этом персе, в этом мире. И типа лол, где кровавая луна, обычно она там вообще в 3-ю ночь иногда приходит, это вообще там смерть. А тут нету. Ну, ждем, чё. 3-й раз приходит уже странствующий торговец. Но это день, это следующий день после той ночи, да. Найс, он типа на следующий день пришел. И да угадаю, он хоть раз принес коробку с патронами, которая мне на призывателя не нужна. Справедливо. Я, пожалуй, ненадолго отвлекусь на фарм червячков, да, потому что во время дождя это делать прям в кайф. И, кстати, я сейчас, пожалуй, поставлю... Так, подожди, запись идет. Идет. Шикардупала. Поставлю сейчас одну водяную свечку, дабы мобов больше спавнилось. Во-первых, червяков будет сейчас больше спавниться. Во-вторых, сюда поставим. Во-вторых, да, в кровавую луну будет больше вероятность заспавна там всякого жениха невесты, с которых можно выбить. Ну, сейчас ничего интересного не принес. С которых можно выбить кровавую слезу, да, для будущего призыва. Ну вот нету, даже червячков нет. Почему? Понимаю, надо постоять там на месте, они сразу не появятся, но, блин, все же. Я, блин, уже вообще что, вот сейчас не везет. Вот в этой серии что-то вообще не везет. Как-то вот везение на нуле. Я вначале его потратил, походу, на данж скелетрона. И как-то вот... Ну зачем? Можно кровавую луну, пожалуйста? Летающая рыба. Не падает ничего, вообще не падает, никто не призывается. Вот что-то так грустно. Ничего не нужен. Хотя, возможно, я не так к ним отношусь, но отправляемся дальше спать, чё? А что нам еще делать остается? Кстати, чуваки, сейчас очень важная инфа. Полнолуние. Я сейчас быстренько рассажу тут мертвой травы. И, возможно, даже сейчас сбегаю в Кримзон. Давайте сбегаем в Кримзон. Что нам терять? Не в эту сторону, конечно же. А вот в эту. Сейчас быстренько сбегаем. Я хочу сорвать парочку еще мертвой травы, потому что не знаю зачем. Но я думаю, нам надо. Ну и, кстати, надо бы у дриады купить еще кадок, да? Для других цветов. Я, кстати, сейчас этим, наверное, и займусь. Все равно пока жду, сейчас ничего не делаю. Ну, не прямо сейчас, да? Так, семена мертвой травы готовы. Тут еще мертвая травинка одна. Дропнулась. Так, я иду в темноте, чтобы увидеть максимально это фиолетовое свечение. Ага, вон 2 пропустил. Ого. Ничего себе. Ничего себе, какое количество. Ничего себе, какое количество. Ну и вроде все, я так сильно прям сейчас... ну вот еще 2 штучки. Вот еще одна, по-моему, да, дропнулась. Ну и все, окей, тэпаемся домой. Сейчас я быстренько тэпнусь к дриаде, раз такая пьянка пошла. К дриаде. У дриады куплю сейчас кадок других. Смотрите, мы купили с вами 1, 2... не, подождите, мерцающий корень и мертвой травы. Смотрите, в однолиста купим 10 штучек. Потом дрожжи цвета. Я все-таки куплю их, да, почему нет? И луноцвет. Лунное сияние, да, по-другому.
Все. Семена высокой. Ну это вообще бред, типа, оно нам не надо. Оно нам не надо. Сейчас я быстренько это рассажу. И дальше спать. Кстати, смотрите, как идеально получилось. Типа тут остается 3 блока. И на центральный я высажу еще с... Ну, после убийства стены плоти мне будет доступен уже огнецвет. Я туда засажу огнецвет, да, на всякий. Я не помню, если честно, какие там зелья надо, не надо. Так, дрожжецвет. Лунное сияние 10 штук ровно. Воднолист, нифига себе сколько. Потому что я его не использую. Так, что, мерцающий корень нету у нас, ну и хер на него. Так, лунное сияние это у нас вот это. Ровно 10 посадим. Потом дрожжецвет у нас вот это. Посадим 6 штучек. И воднолист теперь. Тоже 10 штучек. Мерцающего корня, увы. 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 Ну, отправляемся спать, окей. Это 7-я ночь, на 7-ю ночь ничего нету. Чуваки, это свершилось. Если что, вот я писал типа 12, думал еще сколько ночей может это длиться. 13-я ночь, 13-я. Если что, кто знает Молвина, да, кто смотрел, прохождение за призывателя, да, в 1.4, он на 11-ю ночь дождался. А тут, как видите, 13-я, да? Как вам такое? Ну, 13-я, что, ловим теперь? Блин, вот конченые... Если бы мои прислужники еще справлялись как надо, да? А я могу повесить? А я могу повесить даже. Все, сейчас должно быть окей. Очень срочно нужно выбивать сейчас кровавые слезы. Плюс денежная корыта было бы не лишним, да? Ну, из вот этого моба, да, смотрите, блуждающий глаз. Нам его надо убить и с него получить... это идеально просто. И еще денежная корыта. Офигеть, просто кого я продал. Чуваки, ну ловим, сейчас ловим миллиард мобов, типа. Главное, что были тритоны. Мне они больше нравятся, потому что они не рыпаются, они не мешаются. И вообще кайф. Кайф, чуваки. С первого же падает и удочка, и ведра, да, теперь кровавые слезы нужно выбить. Пару штучек буквально, чтобы в хардмоде уже, да. Так, ведерочка есть. Ведро кетана почему-то называется, но вообще-то типа приманка какая-то, да. Будем так называть, да, окей. Несложно, в принципе. Очень много мобов из-за этой... Боже. Язык заплетается, я просто в шоке, что это свершилось из-за кровавой слезы. Ой, кровавый, боже, что я несу? Водяная свечка стоит у меня, вот она, справа. Ну окей, я ловлю тогда, если что. Кстати, невеста пришла. Невесту срочно убить. Надеюсь, с нее выпадет то, что мне нужно. Не выпало, увы. Фата мне не нужна. Ловим дальше. Окей, ловлю, если что, к вам присоединюсь. И еще один блуждающий рыбоглаз. Сейчас мы его убьем. Чем больше ведер упадет, плюс кровавых слез, тем лучше. Ожерелье из акульих зубов. Это не мне идеально заходит, заходит идеально стрелку, да, потому что, ну, если я не ошибаюсь, вот это пенетрирование 5 армора, да, за ожерелье, оно не работает на прислужников, поэтому для призывателя оно бесполезно. А там выпала, кстати, у нас кровавая слеза. Я не знаю, с кого она выпала, по-моему, в зомби с обычного есть шанс выбить. Но это очень хорошо, да, одна слеза у нас уже есть. Хотелось бы еще одну или еще лучше 2. Чтобы я пофармил просто кровавые луны, да, и все было замечательно. А вот и следующий моб, но он, кстати, самый приятный, потому что зомби-тритон, он никуда не денется, да, его мои
Значит, никуда не денется. Короче, мои прислужники должны поливать просто выстрелами. Ну, им просто дроп оставить снизу, да, не нужно будет даже выходить никуда. И еще пару ведер выпало. И жених, кстати, пришел. Железный ящик. Ну, ловим, что. Чуваки, мне выпала черная линза, если что, чекаем. Выпала черная линза. Кстати, выпал еще один. Два зомби-жениха было. Две зомби-невесты, офигеть. Я просто в шоке. Нет. Короче, до хера всего, но слеза при этом одна. Падает, если что, с жениха и с невесты с 50% шансом слеза. Из 4 еще не выпало ни одной. Ну, что делать, типа? Что-то как-то не везет. Тут еще один мини-босс. Мега-моб, я бы даже сказал. Еще с него ведерочек нападало. Окей, шикарно вообще. Кстати, знаете, что я сделал? Я сделал сейчас вот так платформу, чтобы просто зацепляться за нее и ловлю дальше. Так, вот кровавая луна и закончилась. Сейчас я подниму вообще весь дроп. То, что у нас тут выпал. Там снизу еще, по-моему, что-то. А, еще одно ожерелье из акульих зубов. Капец, их понадавали. Миллиард. Еще парочку палочек. Ожерелье, еще одно денежное корыто. А что так много? Чекаем. Знамя стекателя. Очень классная штука, я ее повешу. Потому что они раздражают. Так, что у нас еще выпало? Еще одно денежное корыто. Господи, это жесть. Так, это я оставляю, смотрите. В денежное корыто запихну себе ключ. Не себе в плане, а этот. Так, кровавую слезу запихну, чтобы не потерять. Черную линзу, чтобы не потерять. Открою ящик, выпадет ничего. И открою второй ящик, выпадет наживка. Наживка полезна. Так, положу сюда сейчас червяков сразу своих. Раз, два, три, четыре. Все, остальное вот это можно продавать. Я оставлю одну копию ожерелья из акульих зубов. Остальное вообще все сразу на продажу. Сейчас мы быстренько почистим все и продадим. Если честно, чуваки, я думаю, что нам 20 ведер хватит с головой. Удочку мы выбили. Не выбили посох, но нам и не нужен. И одной кровавой слезы. Так, давайте куда-то сюда положим сейчас. Одной кровавой слезы нам вполне хватит. Если что, есть черная линза, да, на будущее, на хардмод. Ну и я думаю, с этим можно закончить. Я на этом буду заканчивать. Всем спасибо, что посмотрели. Подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии, зовите друзей. Всем удачи, всем пока.